лица Игоря Мироновича принести извинения. Он э, не смог, не успел доехать, поскольку находился в городе Киев, только сейчас ехал на территорию Харьковской области, поэтому, к сожалению, э, не смог, еще раз извиняюсь. Кстати, дело, по которому он, э, собственно, вынужден был присутствовать в Киеве, это, кстати, деятельность нашей, как бы демократической, вы власти. будете э, я, да, я добавлю, он попросил меня ставить его кандидатуру, поэтому я попрошу выслушать меня как от имени кандидата, и я постараюсь ответить на большинство, ну, <coughs> скажем так, вопросов, которые я смогу ответить касательно кандидата. Я просто в качестве небольшой иллюстрации просто скажу, что у нас очень большие проблемы нынешней, все самое интересное, властью, когда мы э, начали регистрировать волонтерскую партию Украины. Я просто зачитаю всего один абзац из правового выставку областного управления юстицией. Всего лишь... Я просто... Это, это просто к тому... Это по вопросу, по которому, кстати, Игорь Миронович вынужден был срочно выехать в Киев. Давайте не будем слушать, э, если Игорь Миронович сам баллотируется в мэры, давайте его и послушаем. Давайте так. Да, да, да. Не будем да. занимать наше свободное время, потому что оно и так очень дорого баллотируется. Я вас сюда я. специально не пригонял. А. Я вас здесь не держу. Если вам дорого свободное время да. свое, и вы считаете, да. Игорь Миронович да. решил послать вас. Считаете, мы хотели слышать его, как кандидата в мэры Его демократический просто раз. Надо было Простите, Простите, пожалуйста. Демократические Демократические. те, которые кричат из зала. Поэтому я прошу тех, кто кричит из зала, не перебивать нас собирали. А человек, вас никто не собирал, а Простите, пожалуйста. А я прошу. От... Вы... Мы представители общественных организаций мы... которые, То, которые, что, которые... Организации уже год занимаются этой деятельностью. а не словами, а делом. Я еще а прошу, вы... а сам... Поэтому а мы будем слушать конкретно. А мы, мы сейчас будем полчаса трещать. Или послушаем, или блин вообще. Или... Давайте что-то одно что-то мы. Пускай расскажет все. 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 все Кто, это? Кто? Кто, -то Кто -то, увидел из наголовных, вносил предложение? Да. Давайте проголосуем. Будем мы слушать представителей. Вы общественных организаций сюда не знакомы. Пригласили больше чем людей, которые принимают участие во всем этом не срывайте, пожалуйста. Вы о чем говорите? Давайте проголосуем. Можно я Давайте слова, Давайте проголосуем. Давайте, давайте, давайте голосуем, проголосуем. Давайте проголосуем. Давайте проголосуем. Давайте проголосуем. друзья, продолжаем или будем? Продолжаем. Послушаем, может он в реке молока сейчас. Соловьев. Так не это даже сражает. не он нам обещает. Он же потом скажет, этот человек ошибался, когда он сказал. Не сразу. Уважаемый зал. Давайте продолжаем или обсуждаем кого идет Я, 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 все, все, я все объясню я после того, как не, не стану включать мало. Давай, мало. Все. Давай, давай. Все. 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 Дорогие друзья, я прошу поставить вопрос на голосование, раз спорные спорный вопрос. Да. Продолжает Евгений Соловьев от имени Игоря Мироновича выступление нет. или нет? Игорь Миронович, у вас полномочие в этом полном деле? Да, безусловно. Будьте добры. Кому это право? Кому это право? Это право. Прав. Прав. Да. Прав. Будьте, прав. прав. Будьте добры. Кто, кто за торм. то, что продолжил Евгений Миронович, у нее коротко конечно. Объясните, Большое большие Доброго против? конечно. Тут же голосует куча организаций, которые неизвестны. Кстати, никто так и не огласил список, кто тут вообще а конечно, О чем вы говорите? Ну давайте я все-таки надеюсь, ну, что здесь собралось большинство демократических организаций. И я, и Игорь Миронович, все-таки надеемся представлять тех людей, которые соблюдают процедуру, потому что демократия – это прежде всего процедура, а не вдохновение из зала. Это первый момент. Демократия – это действительно процедура, поэтому когда мы видим, что, скажем так, определенная верхушка – Блока Петра Порошенко вначале пыталась блокировать в Верховной Раде появление новых партий на выборах, Затем э, через органы юстиции блокируют их регистрацию на местах. Я хотел зачитать просто, всего пару э, строчек из высновка областного управления юстиции. Там было написано примерно так, что выступающий на э, раде Волонтерской партии Украины сослался на статут партии, но не указал, какой партии. То есть логика такая, что оказывается, нужно редактировать выступление во время проведения внутренних партийных мероприятий по мнению нашего областного управления юстицией и каждый раз называть полное название партии в протокольном разговоре. Это только одна из причин, и много тут таких еще есть. Это причина, по которой Игорь Миронович был вынужден ехать в Киев и определенным образом э э поддерживать жалобы на, на органы юстиции в Харьковской области. Теперь касательно э э собственно представления кандидата. Я, хочу, я исхожу из того, и Игорь Миронович исходит из того, что мы здесь собрались, мы пытаемся объединиться. По одной простой причине, что э, Харькову угрожает антиукраинский реванш. В виде, конкретно он персонализирован, это Кернес Геннадий Адольфович, просторечий Епа, который еще полтора года назад стоял под российскими знаменами и призывал очистить Харьков, освободить, как он говорил, Харьков из патри... от патриотов. Именно это сейчас имеет, к сожалению, большие шансы переизбраться на второй срок. Поэтому я не буду останавливаться на конкретных пунктах программы, потому что программа э, Балуты, она в работе, она была опубликована и тезисно, она продолжает совершенствоваться, именно в том числе и на основании ваших замечаний и в Фейсбуке, и на предыдущем собрании. По конкретным пунктам я, естественно, смогу ответить. Что касается... Опять-таки, того, с кем мы боремся, это зло. Вот это реальное зло. У нас нет выбора между злом и меньшим злом. Потому что любой кандидат от демократических сил, будь то Росоха, будь то Маринин, будь то Голуб, будь то Балута, это естественно добро по сравнению в, том, в особенности по сравнению с абсолютным злом которым является Чернес Геннадий Адольфович для нашего города. Эту позицию разделяет и это не только моя позиция, это естественно позиция кандидата Болуты Игоря Мироновича. Именно с, с точки этого, э, это, с точки зрения я призываю рассматривать э, кандидатов на то, чтобы

Точнее от кандидата такой момент, что э, окончательно э, толкнуло Игоря Мироновича Балуты баллотироваться на пост мэра, это стало, э, скажем так, предательская позиция целого ряда органов исполнительной власти, включая администрацию президента по отношению к ныне действующему пока еще мэру. То есть фактически есть много признаков, указывающих на этот договорняк. Балда считает, что принятие титула почетного гражданина города главой администрации президента из рук человека, подчеркиваю, который стоял под российскими знаменами и призывал штурмовать Харьковскую областную администрацию, призывал очистить ее от тех, кто стоял с желто-синими сине-желтыми украинскими знаменами. Принятие такого позорит президента и позорит, извиняюсь, нашу Украину. Пожалуйста, вопрос. Дорогие друзья, вот сейчас вопрос, только перед тем, как задаете вопрос, я хочу обратить внимание. Вы задаете вопрос не Игорь Мироновичу, а я, готов по программе, Я готов по программе, я готов на это возможно. Как вы можете отвечать, если вы не Игорь Миронович? Сейчас вы вопрос, потом вы вопрос. Сейчас зададите вопрос. Саботаж. В общем, Женя, вопрос следующий. Да. От кого идет Лига От партии волонтеров? Вы что, задавайте ваш вопрос, пожалуйста. Конкретно. Значит, э, на э, Лига планирует баллотироваться от зарегистрированной на данный момент э, на общенациональном уровне волонтерской партии Украины. На сегодняшний момент... Вот запрос. Я прошу, пожалуйста, не выпрыгивать, пока я не закончу ответ на предыдущий вопрос. Значит, от волонтерской партии Украины. Значит, на уровне городском, значит, главой организации является Лилия Авдеева. В прошлом глава районной московской организации Батьковщины, если интересует. Значит, что касается... На данный момент, как я уже говорил, Регистрация областной городской организации блокируется областным управлением юстиции. Могу даже назвать фамилию, если кому Послушай, Сопрон идет от этой партии. Насколько мне известно, Сапронов идет самовыдвиженцем, Хотя я не могу бывает. Передай Миронович передай Игорю Мироновичу. Если он идет от Сапронова, у того человека, у которого 90% бизнеса в России, то Игорь Миронович потеряется отсюда, Харькова. Я извиняюсь, я все. But yeah, yeah. Закончил. Закончить вопрос. Мы уже поддерживаемся за 24 года, придерживаемся, ничего не меняем. Э, а вы были на этом? Обвините, а, пожалуйста, именем последнего а Игорь Миронович Сапрона. Значит, касательно Игоря Мироновича Сапрона на данный момент есть единственная, как говорится, организация, в которой им прослеживается, как вы хотите сказать, связь Игоря Мироновича и Юрия Анатольевича. А это благотворительный фонд развития Харькова. В вот. нем объединились лица... И дайте, давайте складочку. Поможете? Я <с> еще раз говорю, я не рассматриваю организации, а, которые... За футболку!

если бы ваши организации делегировали вас, перебивать читать, дирижировать место, то я не предложу ответить на Вы не собираются слушать ваш бред. Вы не можете... Вы хотите можете... Вы Вы не можете... Вы не можете... Вы не Вы Вы не можете. Вы не можете. Вы Вы себе ведете? не можете. Я еще раз говорю. не не нет, ну если я, вы я, сами я не политики, говорите в половине. Жень, перестань политику. Дисциплина должна быть. Я. я могу задать вопрос. Будьте У добро. меня на самом деле, Игорь Мироновичу, много вопросов. Там, Семь из них я излагал в эфире в прямом и так далее. Но я вам задам три. Первый, это какое сообщество волонтеров дало моральное право узурпировать название волонтерская партия». Конечно, конечно. Я давайте три задам, если можно, Евгений. Да, пусть Игорь Миронович. Второй вопрос. Игорь Миронович, бытность ну, главой Харьковской областной государственной администрации, на мой взгляд, как гражданина и харьковчанина, имел все возможности Провести полноценную майдановскую иллюстрацию. Конечно. У него были все полномочия, но он этого не сделал. Вопрос: почему? Третий вопрос: какое отношение бизнес-интересы или родственные связи? Я не знаю, но у меня есть подозрение, я поэтому его задаю. Какое отношение имеет Игорь Миронович Болута к заводу Фрунзе, который, по некоторым сведениям, как-то уникально получил заказ на строительство? фейкового забора на границе из сеточки, которая выпускает этот завод. Ну, Спасибо. Будет, как обычно. Да. Пусть Игорь Миронович, да. Игорь Миронович, Теперь, пожалуйста, да, первый вопрос. Да. Да. Пока... первый вопрос, э, какое сообщество волонтеров дало, морально, дало моральное, право э, прихватизировать название волонтерской Еще рации. раз говорю, Спасибо. пункт первый. Во-первых, сообществ волонтеров много. Да. Это первый момент. Если, если вы скажете, что в команде болот и нет волонтеров, они есть. Это первый момент. Второй момент. Никто не может прихватизировать название. Никто, любой гражданин, имеет право зарегистрировать организацию под тем или иным названием. Никто, никаким волонтерам не запрещал регистрировать соответствующую партию. Я могу только сказать, что изначально инициатива волонтерской партии Украины исходила непосредственно от волонтеров. Это первый второй вопрос. Второй вопрос. Повторите, пожалуйста. Какое mm -hmm. сообщество вы не ответили, какие организации. Позвольте, я на правах модератора вмешаюсь в данной ситуации. Дело в том, что вы сейчас говорите э, по поводу того, что кто-то монополизирует, узурпирует название волонтеров. Я, например, вам скажу, волонтером считается в Украине. И будьте добры, это вы не узурпируете. Каждый человек, кто хоть копейку пожертвовал уже, волонтер посмотрите. Правильно, Поэтому Более я не того, подаю на регистрацию этого слова. Вы на меня посмотрите. Я лично со своих средств три бронежилета отправил по

губернатора не было проведено, хотя были все полномочия, провести полноценную иллюстрацию чиновников в областной администрации. Что бы Ну, во-первых, мы э видим э все таких в полномочий, как вы говорите, иллюстрации, потому что закон о иллюстрации, к вашему сведению, вступил в силу, вступил только в силу в ноябре 2014 года, в ноябре 2014 года. Поэтому говорить о полноценной фрустрации, когда уже в ноябре был изб... была избрана новая Верховная Рада, и каждый, практически каждая неделя, приходила, приносила, э, скажем так, жизнь. Хорошо. Дорогие друзья, я прав модератора. Mm -hmm. <studio> я на третий вопрос просто коротко. К сожалению, мне не получается о заводе фронты, потому что непонятен ни номер распоряжения, ни о чем конкретно идет речь.